мы на пруду. Приехали рыбачить. У нас жара. Ой, как хорошо. Погодка супер. Так лето начинается. Начало есть. Первый пошел. Сейчас будет уха. О, второй наш карасик. Там уже картошка, рыба. Уха варится у нас очень быстро, по-простому. Все уже в казанке. Вы находитесь на канале Валентина Лайф. Я всех вас поздравляю с праздником Троицы. Всех благ вам и приглашаю вас на природу. Вот такой у нас замечательный парк. И мы идем на шашлык и уху.